5 листопада керівництво слов'янського управління капітального будівництва озвучило інформацію про необхідність скорочення штату. Виведення чотирьох штатних одиниць дозволить не звертатися до міськради за дотаціями по прикладу міськводоканалу. У звіті Ігоря Шаповалова також пролунали цифри статистики, які свідчать про результативність роботи колектива. За перше півріччя 2014 року робота по авторському та проектному супроводу об'єктів принесла управлінню 844 тисячі гривень. Це... Выполнение проектно-сметной документации по э, на строительные работы по объектам зеленой инвестиции на сумму 57,6 тысяч гривен. Выполнение проектно-сметной документации э, по э, заказу отдела культуры по объекту капитальный ремонт нежилого здания ЗАГСа на сумму 12,7 тысяч гривен. Выполнение проектно-сметной документации по объектам капитальный ремонт дорожного покрытия улиц города Славянска на 205 тысяч гривен. Выполнение проектно-сметной документации за проведение строительной экспертизы по реконструкции спортивный клумб по месту назначения по улице Чубаря на сумму 365 100 гривен. И э, выполнены работы по техническому авторскому назору по объектам, находящимся за пределами города Славянска Это... Э, государственное предприятие «Донецк Метрология» с отделением в городе Донецк, Краматорский, Макеевка на сумму 179,3 тысяч гривен. Також у першому півріччі управлением КАП «Будівництва» виконувалися функции замовника. Капитальный ремонт водопровода по улице Бульварной на сумму 478 тысяч гривен. В первом полугодии продолжалось освоение 9 миллионов 232 тысяч по целевым деньгам, выделенным на капитальный ремонт водовода номер 9 в поселке Черевковка, капитальный ремонт водопроводов микрорайона Машмет и капитальный ремонт водопроводов поселка Черевковка. Закончені роботи по будівництву Катільна і вона введена в експлуатацію по вулиці Конева. Кількість виконаних робіт проектно-кошторисної документації дозволить управлінню навіть після скорочення виконувати свої обов'язки на належному рівні. В цьому запевняє керівництво. За первое полугодие 2014 года по отчетным данным доход от выполнения работ, произведенных в раннем периоде 2013-2014 года и оплаченных заказчиков в текущем году составляет 335 тысяч гривен. Из них выполнение проектно-сметной документации на 60 тысяч гривен, выполнение работ по техническому авторскому надзору на сумму 276 тысяч гривен. Также на пополнение уставного фонда решением Славянского городского совета от 19 февраля 2014 года было выделено 86 тысяч гривен. Фактически были перечислены эти деньги в июле 2014 года. Эти Средства были потрачены на прохождение экспертизы по реконструкции лифтов, 86 лифтов в городе Славянске. Эти проекты были направлены также по программе зеленых инвестиций. Ну, поки ця робота приостановлена, на жаль. Звіт Ігоря шаповалова. Представники виконкому прийняли, наголосивши, що для скорочення штату, навіть якщо на якість роботи це не вплине, необхідно буде розробити план, який дозволить виконати процедуру без порушення закону.